В маленькой и тихой деревне, где бедные дома жались друг к другу, Лена стояла перед избой бабы. Летний дождь монотонно барабанил, делая атмосферу еще более влажной и тяжелой. Сирота, она пережила боль потери матери, когда была совсем маленькой. Жизнь ее была простой и бедной, полная дней, проведенных в одиночестве на рынке, зарабатывая на жизнь мелкой работой. В тот день, когда некому было помочь, Лена постучала в дверь избы бабы, надеясь получить хотя бы тарелку еды. Она не ждала многого, но все же думала, что баба, хотя и живет одна, не откажет голодному ребенку, как она. Тихий, но настойчивый стук раздался, нарушив тишину дома. Через долгое время дверь отворилась. Баба, пожилая женщина с седыми волосами, стояла неподвижно в дверях. Тусклый свет от керосиновой лампы делал ее лицо еще более мрачным. Глаза бабы пристально смотрели на Лену, словно пытаясь понять что-то странное в ней. «Что ты тут делаешь, девочка?» — спросила баба тихо, с сомнением в голосе. Лена опустила голову, немного смутившись. «Я голодна. Просто хочу тарелку еды. Пожалуйста, баба», — прошептала она. И в ее голосе чувствовалась мольба и надежда. Баба не ответила сразу. Она еще немного посмотрела на Лену, а потом, наконец, вздохнула и открыла дверь шире. «Заходи, не стой под дождем, девочка». Лена вошла в избу, и царивший там холод только усилил ее чувство одиночества. Баба подвела ее к столу и тихо спросила: «У тебя есть семья?» Лена опустила голову, ничего не ответив, только покачала головой. Она не хотела рассказывать о своем прошлом, она просто хотела пережить этот день и найти покой здесь, под этой крышей. Баба не стала больше спрашивать. Она поняла. Взгляд бабы в тот момент был полон невысказанных слов, глубоких воспоминаний, что таились в ее молчании. Девочка ела и смотрела по сторонам. Вдруг ее взгляд остановился на блестящем предмете, лежащем на деревянном столе неподалеку. Это был серебряный браслет, красивый и изящный, не похожий ни на что она когда-либо видела. Лена не могла отвести от него глаз, и странное чувство наполнило ее сердце. Она спрашивала себя, почему ее так тянет к этому браслету. Баба заметила, как Лена смотрит на браслет, и тихо сказала: «Этот браслет принадлежал Диме, моему сыну, его давно нет с нами». Лена почувствовала удивление и одновременно как будто что-то очень важное, что баба скрывала. Почему она говорит о Диме, которого, по ее словам, давно нет в живых? Какая связь между Димой и Леной? «Дима», — прошептала Лена, не веря своим ушам. «Кто он? Кто такой Дима, баба?» Баба долго молчала, а потом вдруг произнесла: «Дима — мой сын. Он когда-то жил здесь, но после несчастного случая ушел навсегда, не вернувшись». Непонимание Лены становилось все сильнее. Она чувствовала какую-то связь между собой и Димой, хотя никогда его не встречала. Только этот браслет вызывал в ней чувство чего-то родного и знакомого. Лена не могла сдержать любопытство и спросила: «Вы уверены, что Димы нет в живых? Может, он просто уехал куда-то, и никто об этом не знает?» Баба повернулась к ней, и ее глаза вдруг стали холодными и строгими. «Дима ушел внезапно, никто не знает причины. Только я знаю правду, но уже слишком поздно». Лена не все понимала, но почувствовала глубокую тревогу. Возможно, этот браслет был ключом к разгадке великой тайны о Диме и семье бабы. Странное чувство не давало Лене покоя. Она смотрела на браслет в руке бабы, а потом на нее саму, как никогда внимательно. Несмотря на то, что баба сказала, что Дима умер, почему она чувствовала что-то до боли знакомое в этой истории? Возможно, браслет был одним из важнейших ключей, которые ей нужно было разгадать. Лена решила не позволять своему любопытству сбивать себя с толку. «Баба, у меня есть какое-то странное чувство, когда я смотрю на этот браслет. Я хочу узнать правду о Диме, о тебе, о прошлом твоей семьи», — сказала она решительно. Баба взглянула на Лену, как будто оценивая серьезность ее слов. Через долгое время она заговорила, и ее голос стал глухим от боли. «Ты имеешь право знать, но хватит ли у тебя сил встретиться с правдой?» Лена не ответила сразу, только кивнула. Она знала, что баба хранила болезненные тайны все эти годы, но теперь она должна была узнать правду. Баба медленно начала свой рассказ. «Дима мой сын, но я не смогла защитить его. Он любил девушку по имени Аня, твою мать. Я не хотела, чтобы они были вместе, потому что считала, что девушка не подходит моему сыну. Но я не думала, что Дима уйдет из-за моего преста. После того, как Дима ушел, Аня родила тебя,
Но Димы рядом не было, и она умерла. Ты — результат той любви. Лена была как будто парализована. Слова бабы не укладывались в ее голове. Ее мать и Дима, сын бабы, любили друг друга, и баба, мать, выступала против их союза. Почему все было так сложно и болезненно? Баба продолжала с печальным голосом, полным сожаления. «Аня умерла, когда ты была еще совсем маленькой, но я не могла забрать тебя. Я ничего не могла сделать, кроме как хранить этот браслет, как память о тех, кого я любила». Теперь Лена поняла, что баба неплохой человек, а всего лишь мать, разрываемая между любовью и ответственностью. Но она не могла понять, почему она решила скрывать все до сих пор. Лена сидела неподвижно. Ее глаза были прикованы к браслету на руке бабы. Браслет казался обычным, но скрывал в себе странную силу. Это был не просто сувенир, а важный фрагмент истории, которую баба только что рассказала. Чтобы понять прошлое своей матери и семьи бабы, Лена чувствовала, что должна узнать правду. Баба заметила решимость в глазах девочки. «Ты думаешь, что сможешь найти правду о Диме и Ане? Не спеши верить тому, что слышишь. У всего есть своя причина. Ты уверена, что хочешь продолжать?» Лена кивнула с уверенностью, не колеблясь. «Я должна знать, я должна понять все. Почему моя мать умерла, и никто об этом не знает? Почему Дима ушел? Почему ты все скрывала?» Баба смотрела на нее, снова замолчав, и в ее глазах отражалась глубокая печаль. Через долгое время она заговорила, и ее голос был полон эмоций, как будто ей приходилось преодолевать огромную боль, чтобы продолжить рассказ. «Наша история началась много лет назад, когда я была матерью Димы. Я стала свидетелем красивой, но трагичной любви между Димой и Аней». Лена внимательно слушала. Каждое слово бабы становилось важным фрагментом о жизни ее матери. Дима был умным и добрым ребенком с сердцем, полным любви, но Аня была слабой, ранимой девушкой. Они любили друг друга очень сильно, но я не могла позволить этому продолжаться. Я видела, что Дима не будет счастлив, если останется в тени Ани. Баба замолчала, словно вспоминая те мрачные дни. Я мешала им. Я делала все, чтобы разлучить их. Я делала это не только потому, что боялась за Диму, но и потому, что не хотела такой жизни для моего сына. Я вмешивалась много, даже вызвала серьезное недопонимание между ними. Я не могла представить, что мои решения приведут их на путь боли. Лена тихо слушала, ее сердце сжималось. Она чувствовала боль в каждом слове бабы. Возможно, она любила ее мать как родную дочь, но страх и беспокойство за будущее Димы заставили ее действовать таким образом. Но было ли это причиной того, что все стало так запутанно? Потом все пошло не так, как я хотела. Дима ушел, без прощания, без следа. Аня в глубокой печали забеременела, но она не смогла пережить потрясение. В итоге она умерла в одиночестве, и никто об этом не знал. Только я знала о ее смерти, но я не осмеливалась сказать кому-либо, не могла открыть правду. Лена была потрясена. Ее мать, Аня, должна была в одиночестве страдать и умереть, не получив помощи от семьи или близких. Она не могла представить себе эту картину. Боль, разочарование, одиночество — все было погребено в те годы. Баба продолжала, ее голос становился тише, словно воспоминания все еще преследовали ее. А потом этот браслет. Это не только память о Диме, это подарок, который я дала Ане на ее свадьбу с Димой. Браслет со смыслом, но я оставила его себе. Это след любви, которая оборвалась, жизни, которая была прервана. Лена смотрела на браслет, ее сердце сжималось. Она поняла, что этот браслет был не просто драгоценностью, а свидетельством прошлого, полного боли и жертв. Дима ушел, Аня умерла, а баба, хотя и была виноватой в глазах Димы, осталась единственной хранительницей этих воспоминаний. Лена чувствовала боль не только свою, но и бабы, матери, пережившей слишком много утрат. Она не могла себе представить, что бабе пришлось пережить за все эти годы. Это были ошибочные решения, невосполнимые потери и прерванная любовь. Но она также осознала нечто важное. Она сама была частью этой истории. «Так значит, моей мамы больше нет, и я осталась одна», — прошептала Лена. Ее голос дрожал от волнения. «Я не знаю, что делать дальше». Баба не ответила сразу, но ее взгляд, направленный на Лену, был полон боли и понимания. «Ты помнишь что-нибудь о своей матери? Аня пережила все в одиночестве, но она всегда любила тебя. Даже если мы не смогли спасти эту любовь, ты можешь изменить свою судьбу. Ты можешь выбрать другой путь,
Не позволяй молчанию прошлого влиять на твое будущее. Лена ничего не сказала, но почувствовала, как в ней зарождается какая-то сила. Она не могла продолжать жить в тени этих тайн. Мать умерла, но она могла узнать о ее прошлом, о том, что не было сказано. «Я хочу найти Диму», — решила Лена. Ее голос был полон уверенности. «Я хочу узнать правду о моей матери и Диме. Какой бы болезненной она ни была, я должна посмотреть в прошлое. Я не могу позволить ему управлять моей жизнью дальше». Баба посмотрела на нее, и в ее глазах блеснула надежда. «Ты действительно хочешь узнать правду? Хорошо, если ты хочешь, я помогу тебе. Но ты должна быть готова. Правда может изменить тебя, и она будет не такой, как ты представляешь». Лена кивнула с уверенностью. «Я готова». Баба встала и подошла к старому шкафу, где хранила драгоценности своей семьи. Она достала старую, потертую от времени фотографию. На ней была пара, Дима и Аня, стоящие рядом. Их глаза были полны любви и надежды. Дима ушел, но не просто так. Найти Диму будет нелегко, но если ты действительно этого хочешь, я покажу тебе путь. Лена взяла фотографию в руки, и слезы наполнили ее глаза, когда она смотрела на улыбающиеся лица Димы и Ани. Эта фотография, хотя и была потерта от времени, отражала их любовь. Они были счастливы вместе, даже если правда была темной и сложной. Она спрашивала себя, если Дима все еще жив, сможет ли он принести освобождение всем тем, кто пострадал в этой истории. «Ты должна найти Диму», — повторила баба. Ее голос был медленным, но полным решимости. Найти его — это не просто найти человека, это найти саму себя, найти воспоминания, которые были спрятаны. Лена ничего не сказала, но в ее сердце зажглось сильное пламя решимости. Она не могла жить в тени прошлого, не могла позволить молчанию окутать ее жизнь. Какой бы трудной ни была дорога, она не отступит. Баба дала Лене маленькую, старую и потертую тетрадь. Здесь есть информация о Диме, о местах, куда он мог пойти. Я не знаю, жив ли он, но я уверена, что он не мог забыть Аню и не мог забыть тебя. Лена открыла тетрадь. Страницы пожелтели, но буквы были все еще четкими. Имена, адреса, места, куда Дима мог отправиться. Одним из имен, выделяющихся на страницах, было название маленькой деревни на севере, которую баба упоминала, когда говорила о прошлом своей семьи. «Это место, где Дима жил какое-то время после того, как покинул нас», — объяснила баба. «Но никто из моей семьи не связывался с ним. Если ты хочешь найти его, ты можешь поехать туда». Лена кивнула, полная решимости. «Я поеду немедленно. Я благодарю тебя, баба». Баба смотрела вслед девочки, беспокойство явно читалось в ее глазах. «Будь осторожна. То, что ты встретишь на своем пути, может быть не таким, как ты представляешь. Не позволяй любопытству затянуть тебя в опасные ситуации». На следующий день Лена собрала необходимые вещи и отправилась на поиски Димы. У нее не было времени сомневаться. Это путешествие, долгим или коротким, должно привести ее к важному повороту в жизни. Деревня, затерянная в горах на севере, была далеко от города. Дорога была нелегкой, с извилистыми тропами. Лене пришлось пройти через множество отдаленных деревень, бескрайние поля и ухабистые деревенские дороги. Пейзажи были красивыми, но дикими, и Лена чувствовала себя чужой и одинокой среди природы. После 2 дней пути Лена наконец добралась до деревни, которую показала ей баба. Она находилась среди гор, далеко от современной цивилизации. Деревянные старые дома, крыши, покрытые мхом, и мирная атмосфера деревни делали ее странной и незнакомой. Людей почти не было, только несколько старушек сидели под деревом и тихо беседовали. Лена направилась к дому на окраине деревни, где, по словам бабы, жил Дима. Стоя перед дверью, она почувствовала, как ее сердце забилось быстрее. Странное чувство наполнило ее душу. Она постучала в дверь, тихо, но с решительностью. Дверь открыла женщина средних лет. Она долго смотрела на Лену и спросила: «Кто ты? Кого ищешь?» Лена представилась. «Я Лена, дочь Ани. Я слышала, что Дима, сын бабы, жил здесь. Я ищу его». Женщина смотрела на нее с любопытством. Она не ответила сразу, а просто смотрела в глаза Лене. Через некоторое время она сказала: «Дима когда-то жил здесь, но он уехал давно, никто не знает, куда он ушел». Чувство разочарования начало закрадываться в сердце Лены. Она все еще не получила конкретной информации о Диме. Однако женщина, казалось, чувствовала срочность в глазах Лены. «Может быть, ты можешь спросить Мишу, резчика по дереву на краю деревни.
Он был другом Димы. Возможно, он знает что-то о нем», — добавила она. Поблагодарив женщину, Лена быстро ушла. Каждый ее шаг был наполнен надеждой, но также и беспокойством. Она не могла так легко сдаться, когда уже добралась до сюда, и она не могла вернуться, не узнав правды о Диме и ее матери. Лена нашла дом Миши, человека, о котором упоминала баба. Миша был опытным резчиком по дереву, живущим в одиночестве в маленьком домике рядом с лесом. Когда она пришла, Миша сидел на деревянном стуле, держа в руке стамеску, вырезая узоры на деревянном сундуке. Лена тихонько постучала и вошла. Миша поднял голову и посмотрел на нее. Его седые волосы, измученное лицо и добрый взгляд вызвали у Лены чувство тепла с первой встречи. «Я Лена, дочь Ани. Я ищу Диму, сына бабы», — произнесла она. Миша не выказал удивления, но молчание в его глазах сделало атмосферу тяжелой. Через некоторое время Миша сказал тихим и печальным голосом: «Дима был хорошим человеком, но судьба не благоволила ему. Он ушел, когда был еще очень молод, оставив рану в наших сердцах. Все думают, что он не вернется». Лена села рядом с ним, ее сердце бешено колотилось. Она не знала, что спросить дальше. Все казалось туманным и далеким, но ее решимость не позволяла ей отступить. «Миша, ты знаешь, куда ушел Дима? Кто-нибудь что-нибудь о нем знает?» — спросила Лена с надеждой в голосе. Миша задумался на мгновение, а затем медленно ответил: «Дима ушел, потому что его сердце было слишком сильно разбито. После смерти Ани он не мог выдержать боли. Но есть одно, что я точно знаю. Он ушел в сторону моря, где есть маленькая деревушка. Это последнее место, о котором он сказал. Говорят, что он больше ни с кем не связывался, но я верю, что если он жив, он, возможно, там». Лена почувствовала, как луч света засиял во тьме, в сторону моря. Она не могла поверить своим ушам, но все, что она могла делать, это продолжать идти по этому следу. «Спасибо, Миша». Лена решила продолжить поиски Димы, но теперь она искала не просто человека, она искала освобождение от своего прошлого. После долгого и трудного путешествия Лена наконец добралась до приморской деревни, которую указал ей Миша. Ее чувства в тот момент были неописуемы. Одновременно волнение и страх. Она не знала, что ждет ее впереди, но знала, что не может остановиться. Маленькая приморская деревня примостилась на берегу океана, где волны мягко плескались. Пейзаж был совсем другим, чем все то, что Лена знала. Все было тихим, и казалось, что время остановилось. Соломенные домики со старыми крышами и дикий пляж создавали атмосферу тайны и загадочности. Местные рыбаки жили уединенно и мало общались с внешним миром. Возможно, именно поэтому Дима выбрал это место, чтобы убежать от своего прошлого. Лена начала расспрашивать жителей о Диме, но они либо качали головами, либо уклонялись от ответа. Она чувствовала холодность, и, казалось, каждый хранил какой-то страх, который не мог произнести. Однако Лена не сдавалась, она продолжала искать зацепки, какие бы ни были маленькие. Наконец, после долгого дня расспросов, женщина из деревни привела ее к старому дому на краю деревни. Дом, казалось, был заброшен, кирпичные стены потускнели от времени, дверь была приоткрыта, но когда Лена вошла, она услышала какой-то шум. Человек появился в темной комнате, и когда свет упал на его лицо, Лена увидела лицо, которое, казалось, она никогда больше не увидит, лицо Димы. Дима выглядел намного старше, чем на старых фотографиях, которые видела Лена. На нем была рваная одежда, в его глазах было видно одиночество. Дима смотрел на нее, и удивление и замешательство промелькнули на его лице. Он ничего не сказал, только смотрел на Лену опустевшими глазами. «Это ты, Дима, правда?» — дрожащим голосом спросила Лена. Дима не ответил сразу. Он по-прежнему стоял неподвижно, словно не веря в происходящее. Через некоторое время он спросил хриплым голосом: «Кто ты? Почему ты меня ищешь?» Лена не могла сдержать своих чувств, она подошла к Диме и сказала: «Я Лена, дочь Ани. Я искала тебя много лет. Почему ты ушел? Почему ты не вернулся, когда умерла моя мама? Ты знаешь, как все страдали?» Дима опустил голову, словно слова Лены причиняли ему боль. «Ты не понимаешь, все слишком сложно, все из-за меня. Я не могу вернуться, я этого не достоин». Лена подошла к нему ближе и положила руку ему на плечо. «Ты ни в чем не виноват. Ты просто любил человека, и это не ошибка. Моя мама страдала из-за разлуки, но я не хочу, чтобы ты продолжал жить в прошлом. Моя мама всегда хотела, чтобы ты был счастлив.
Она умерла, но я здесь. Ты должен жить дальше». Дима ничего не ответил, только смотрел в окно, где волны все еще плескались о песок. Казалось, он размышлял над словами Лены. Время шло, и в доме стояла тишина, словно тень. Дима некоторое время молчал, а потом вдруг сказал: «Я не могу забыть Аню, она была всем для меня. Но когда она умерла, я как будто умер вместе с ней. Я не знал, что делать, как жить, я ушел, чтобы не столкнуться с этой болезненной правдой». Лена села рядом с Димой, и ее глаза были полны сочувствия. «Ты можешь найти себя, ты не должен жить в прошлом. Аня не хотела бы, чтобы ты страдал». Дима повернулся к Лене, и его глаза наполнились слезами. «Я знаю, но я уже не могу вернуться. Я ушел слишком давно, я недостоин ее любви». Лена посмотрела в его глаза, и ее голос звучал мягко, но настойчиво. «Ты часть моей истории. Ты не можешь изменить прошлое, но ты можешь изменить будущее. Ты жив, ты можешь начать все сначала». После некоторого молчания Дима наконец заговорил. Его голос звучал тихо. «Наверное, я был неправ. Наверное, мне нужно посмотреть в лицо прошлому. Я не могу жить вечно в этой боли». Лена слегка улыбнулась, и ее рука легла на руку Димы, как будто давая обещание. «Я помогу тебе, мы справимся со всем вместе». В последующие дни Лена и Дима начали понемногу разбирать его старый дом, от старых вещей до давних сувениров. С каждым днем Дима, казалось, открывался все больше, постепенно возвращаясь к жизни и к тем прекрасным воспоминаниям. Лена продолжала рассказывать Диме о ее матери, о надеждах и мечтах, которые она когда-то разделяла с ним. Дима тоже делился с Леной историями, которые он никогда никому не рассказывал. Они вместе плакали, смеялись и, что самое главное, постепенно находили себя. Однажды, когда Лена вернулась к бабе, она увидела, что ее взгляд стал мягче. Несмотря на то, что баба не могла изменить того, что произошло в прошлом, она поняла, что Лена и Дима могут вернуть то, что было потеряно. Все постепенно прояснялось, и исцеление началось отсюда. Наконец, Дима вернулся в дом бабы, и они вместе устроили небольшое памятное мероприятие в честь Ани. Хотя они не могли вернуть ее, они нашли покой в своих душах, зная, что любовь никогда не бывает ошибкой, даже если иногда за нее приходится платить высокую цену. Лена смотрела на Диму и бабу, и ее душа наполнялась покоем. Она знала, что путешествие к правде было не только о прошлом, но и о прощении и возможности начать все заново. Каждый шаг, каким бы трудным он ни был, приводил их все ближе к будущему, полному надежд.